Що сьогодні тут нагороджують успішних фотоманекенниць. Ти фотоманекенниця з еротичним Фасом. аспектом, скажімо так. Ти пішла далі, і від фото ти перейшла до відео. Зовсім нещодавно ти знялася в еротичній стрічці. Як почуваєшся в еротичному кінематографі? Тепер да буде мабуть, саме досвід в моїй жизни і. И... Я не стыдилась, потому что у меня действительно искренние отношения к моему партнеру и <с> Это действительно страсть и даже на репетициях. Чаще было намного откровений, когда мы абсолютно одеты в верхней одежде. Это тоже было откровенно и вызывало какие-то эмоции. И знаете, вот все самые красивые фильмы, где женщины раздеваются, там Джоли, Белучи, я не думаю, что они делали это, они играли. Я думаю, что они настолько кайфовали от процесса, от того, что происходит, от своих партнеров. И это действительно видно, и мы это чувствуем. Роман начался поза снимальным майданчиком с партнером. Посмотрите. Это секрет. То есть невозможно не закохаться в партнера, с которым ты играешь секс? Я думаю, что невозможно. Ты соромилась играть «КОХАННЯ» перед камерой? Очень многие вещи, которые мы делаем ежедневно, именно секс э, рулит этим всем, я бы сказала. Именно секс заставляет нас делать что-то, я не знаю, наверное, внутренний какой-то огонь. Это даже больше, чем секс. Это, наверное, какая-то искренность, откровенность. Сколько эротичных сцен тебе довелось Ой, я думаю, это все одна большая эротическая сцена. Что бы мы не делали, это все равно э, такое откровенное, интимное. И, честно говоря, мы там планируем 2-3 часа на репетиции, но это все всегда затягивается, потому что ну, невозможно.